утро! С вами Женя Власова и программа «Леди Land. Встречайте этот замечательный день вместе с нами, и хорошее настроение вам будет обеспечено. Дорогие леди, сегодня у нас в гостях ресторатор, успешная бизнес-леди, не менее успешная мама и жена Маргарита Сичкарь. Маргарита Сичкарь. Успішна рестораторка, мати трьох дітей, дружина футболіста Владислава Ващука та просто приваблива жінка. Найголовнішим своїм здобутком вважає не кар'єру бізнес-леді, а родинне щастя. Маргарита активно займається благодійністю. А про свій професійний успіх та досвід розповідає на сторінках власних книжок. Сегодня у нас в гостях та самая, та самая замечательная женщина, которая давала нам очень много прекрасных советов, которые действительно помогают, которая отличается невероятной искренностью в своих советах. Она ресторатор, она бизнес-леди, она самая успешная бизнес-леди нашего города. Маргарита Сичкарь. Привет. Привет. Ну, ты мне, конечно, так меня представила, что я... Аж так прям... Как есть. На самом деле, я бы еще больше сказала, но мне очень сложно все это уместить. Плюс к этому, дорогие девушки, певица... Да ладно, Телеведущая, какая певи... слышала, знаю. <свят> телеведущая, рассказывай, что еще на твоем счету? Это же просто фантастика сколько Благотворитель, всего. Благотворитель, общественный да. деятель. Боже, четыре писатель, ну, в смысле, который пишет не художественные романы, а больше практические пособия. Твой дневник, который ты выпустила, как он называется точно? Дневник успешной женщины. Дневник успешной женщины. При том, что очень приятно, пишет успешная женщина. Ты уже состоялась и написала. Ты действительно знаешь, что о чем пишешь. Почему ты это сделала? Почему тебе вдруг захотелось поделиться? Есть желание писать тогда, когда количество информации, которое сидит Внутри хочется поделиться. У меня очень богатый жизненный опыт, и он продолжается. Я постоянно каждый день общаюсь с новыми людьми, каждый день ставлю себе какие-то задачи, очень много черпаю информации, как профессиональные, так и, ну, и вот просто какой-то такой для души, да, для развития. Я постоянно работаю над саморазвитием. Когда накапливается эта информация внутри, ей хочется поделиться. Но ты знаешь, что вот вообще не каждая женщина на это способна. Вот, вот это вот э, твое великодушное женская. это большой э, такой, ну это редкость. вот ты же для женщин это делаешь. ты стараешься помочь. Искренне, откуда искренне, да, искренне хочу помочь? откуда это в тебе э, вот такое вот желание? вот это, это нужно чтобы ты была без зависти, э, самодостаточная абсолютно самодостаточно. Ты, это в, себе, правильно. ты, ты правильно. в себе это воспитывала, культивировала, или ты такая пришла уже на эту а, землю? Ты знаешь, ну, могу тебе честно сказать, каждый человек приходит в эту жизнь с рождения, да, в нем есть определенная заложенная программа. Да, Почему вот как есть. бы хироманты говорят, там, одна рука, то, что дано Богом, а другая рука, то, что ты творишь сам. Поэтому mm -hmm. мы судьбу свою делаем сами. Конечно же, генетический набор э, клеток, которые нам дали родители и предки, он работает, да, uh -huh. это первая часть. Вторая часть это воспитание, а то в той семье, в какой -то, какие в этой семье традиции. Меня с детства э, прививали, у нас, я была окружена с детства книгами. У нас была самая огромная библиотека, но это благодаря тому, что мама работала в книжном магазине, и вся подписка в советские времена была у нас дома на полках. Я люблю хорошие качественные книги с хорошей бумагой, с хорошим дизайном, и большое количество денег я трачу именно на книги. Это одна из моих таких удовольствий, которые я себе позволяю, и когда я прихожу в книжный магазин, я знаю, что 2-3 часа я там просто потеряна. Для общества я отключаю мобильный телефон, я вот так беру, как я читаю, подбираю книги. Я беру книгу с полки, открываю на любой странице. Если меня книга утягивает, я беру эту книгу. И, кстати, вот дам всем совет. Никогда не старайтесь покупать много книг. Хотя желание, вот у mm -hmm. меня тоже купить там 10-15 книг. Я выбираю 10 книг, например. Из этих 10 книг я выбираю 5 книг. И покупаю я где-то три книги максимум. О книгах ты можешь, в принципе, говорить, говорить сутки. бесконечно. О я чем могу еще, быть ты можешь книговедом? говорить бесконечно. Да, ты можешь быть и книговедом в том числе, кстати. Это у нас пятое. Скажи, о чем или о ком ты можешь еще точно так же восторженно говорить. Так, ну вот, с таким наполненным... Я могу говорить о том, что так я могу говорить о вещах, которые доставляют мне истинное удовольствие. Это я могу говорить о детях. Я могу говорить о мужчинах, я могу говорить о лошадях, о животных, в том числе собаки, кошки, дельфины. Я очень люблю... Есть исторические персонажи, ну не исторические, это люди, которые жили, но сейчас они как классики, да, mm -hmm. которым меня интересует жизненный путь. И я очень много читаю книг о жизни известных людей, мне интересно развитие, вот как он родился, в какой среде. То есть я некий провожу такой анализ, вообще психология ⁇ это мое хобби. Я не имею психологического образования э, высшего учебного заведения, но, скорее всего, я больше психолог, нежели любой дипломированный психолог. Давай поговорим о мужчинах. Давай. У Моя женская... любимая тема. Да, у нас женская программа. Эта тема неисчерпаемая, на самом деле можно говорить очень долго. Но я уверена, что ты умеешь и знаешь, э, как можно, в общем-то, что-то сказать о них новое. О а мужчинах новое. Новое, серьезно, я, я вот Боже. я просто в тебя верю. Скажи что это новое. Потому что на самом деле то, что все они пыры тра-та-та, это мы понимаем, то что. Типа все а, Ну, типа того. А, вот, мы это все знаем. Может быть, у тебя другая точка зрения. Нет, я люблю мужчин, могу сказать, разных. Все раб... Знаешь, есть песня такая. Девочки бывают разные. разные. Ну, Сырые, белые, такие красные. Же, да. Мальчики точно так же. Они бывают разные. А другое дело, что... У каждой девочки есть свой эталон того мальчика, который хотелось бы иметь рядом. К сожалению, большому, ни одна девочка в молодости не может точно сформулировать, какой же рядом принц ей необходим. Кроме набора машина, дом, богатство и все остальное. Дальше, в общем, фантазия не распространяется. Я бы вот девушкам, наоборот, рекомендовала сфокусироваться на главных вещах, такие как мужские качества, во-первых, мужественность, да, самодостаточность, мужчина должен быть надежным настолько, чтобы за ним за ним быть как за мужчиной. Почему за мужем? То есть за да, мужчиной. Да. Обратите внимание для того, чтобы вы встретили вот того спутника, которого вам нужен, есть три вещи, которые зависят только от нас, так и пишите. одна вещь от нас не зависящая. Ну первое, это э, совместимость интеллектуальная, совместимость сексуальная. А у не ты не перепутала? Но ты же не сразу в постель не прыгаешь. Сами. Это мужчины хотят сразу в постель. Да, а точно. женщине надо козу поводить. Есть прекрасный такой человек. Вот, кстати, я его хочу в Киев привезти. Руслан Нарушевич. Да, кстати. Да, вот в интернете очень много его видеокурсов. Он преподает ведические знания. Для девочек вообще идеально. Угу. Так вот он говорит, что встречи нам даются для того, чтобы потом расставаться. Собственно говоря. Потому что на всю как жизнь... Грустно, слушай, Нет, грустно. ничего грустного нет. Ну, смотри, вот вещь. Вот давай сравнивать. Вот, вот ты купила себе тряпочку, да? Да? Красивая, доставляет тебе удовольствие, ты в ней шикарно себя чувствуешь. Но проходит время, угу. она уже не в моде, она престарковата уже такая, потрепанная, там, уже как-то и дома даже стыдно ходить. Что ты делаешь с этой вещью? Ну, так это же вещи, Покупаешь, а это люди. Ну, с людскими отношениями точно так же. А это а не кажется, что это жестоко а, немножко? Это, нет, не жестоко. Это правда жизни. Я могу тебе сказать, что если человек э, все время окружает себя одними и теми же людьми, не впускает в свою жизнь новых людей, это люди останавливаются в развитии. А ты это немножко вот не цинично. Не цинично, слушайте, но ну, есть законы жизни. Э, в стоячей воде называется что? Болото, проточная вода река. Она дает движение. В Согласна, жизнь. вода, ну, вещи, все это, да. Ну, Честька душа. Но ну, больно же... и -то. только родители. И Слушай, дети. Ну больно же кому-то, когда говорят, ну ты мне не нужен, я тебя использовал уже как вещь, ты уже не вода, в общем-то, так, которая Подожди, мне нужна... Топ, секундочку. Кыш. Вот, смотри, э, мы говорим о том, о развитие, Если с тобой рядом идет человек по жизни, угу. который точно так же динамично двигается по жизни, и он тебе интересен. Так. Никто не говорит, что тебе надо с ним расстаться. А, как только ты теряешь интерес к человеку вследствие его остановки... Угу не развивается, тебе не о чем с ним говорить, он тянет тебя назад. Есть ощущение, что он как паук вцепился в тебя и тянет назад. Да, это это касается да. и друзей, и подруг, и касается близких Меня людей. Меня всегда интересовало, есть ли у тебя подруги, которым ты можешь прийти и рассказать все, что ты вот все, что наболело, например. Нет. У меня тоже нет. А не нужно этого Какой делать? Какой выход ты находишь? Выход, значит, расскажу. У меня есть подруги по интересам. Угу. Ты тоже входишь в состав моих подруг. Я знаю. Вот, понимаешь? Но это не значит, что мы с тобой проводим 24 часа в ну сутки. Да. Мы с тобой иногда и вообще можем раз в месяц видеться где-то. Но есть абсолютно родство душ. Вот родство двуш – это является тем, что я могу назвать человека подругой. Это единомышленник. Я могу тебе позвонить в любое время и сказать, Женька, давай попьем кофе, э -э, хотелось бы с тобой увидеться. Ты не откажешь же мне, Нет, конечно, Если, конечно, в что? этот момент ты не задействована в съемках, и я. И я согласна с Черчиллем, который говорит гениальную фразу, вот прям люди, запишите себе. Нет дружбы и взаимно выгодное использование друг друга. Как бы это цинично ни звучало, да. но это так. Если мужчина дает женщине вот эту мужественность, защиту, что она дает ему взамен? Любовь, заботу, тепло, да? Да. Ну, то есть, а если мужчина ничего ей не дает, она может какое-то время на уровне эмоций давать, но в конце концов, не получая взамен подпитки, она пошит ему нафиг, она станет опустошенной. Абсолютно верно, как ты относишься? Очень часто хорошие, как раз девочки, боятся того, что подумает их мужчина. Что если она у него что-то попросит или что-то там скажет, да, что она чего-то хочет, что он это расценит, ага, ей только этого от меня и надо. Вот какой совет дашь таким девочкам? У меня на самом деле три девчонки вот такие вот знакомые, очень хорошие, но невероятно стеснительные. Мне кажется, они немного неправильно относятся к этому аспекту жизни. Мне кажется, что действительно, вот это к тому, что ты сказала, вот, должен быть обмен. Э, Правильно? Да, вот ну, просто смотри, э, э, все зависит от всей конкретной ситуации, что, что девушка хочет попросить. Например, если девушка хочет, чтобы мужчина ей сделал подарок какой-то, да, нужно в определенный момент ему об этом сообщить. Только не сообщить, когда он сидит и разговаривает по телефону, у него проблема, она в бизнесе, она ему говорит, дорогой, ты не мог бы мне купить, вот я тебе там такие сережечки присмотрела. Он сказал, слушай, сейчас вот... Надо на сережечке заработать, у меня тут проблема, понимаешь? Он начинает... А надо в тот момент, когда она же слышит все, как он говорит, вдруг у него сорослась какая-то сделка. Он в хорошем настроении. Они пошли в ресторан, поужинали, прогулялись, пришли домой, секс. И после секса нужно сказать, дорогой, такие сережка видела. Девочки, ни один мужчина вам после этого не откажет. Слушай, ты так а вот. Меня взяла за Поэтому... коленку, что я тебе не откажу. Поэтому нужно знать, когда говорить, что говорить. Есть еще другой способ. Мужчины иногда хотят нам сделать сюрпризы. И я знаю масса у меня такой в жизни была, когда мне делали сюрпризы, которые, ну, ну так не не в тему. Ага, а да? мужчина ждет, что сейчас там виск виск начнется. Значит, чтобы этого не было, даю совет. Берете, ну где-нибудь сидите, там берете журнал, ну какой-нибудь глянцевый журнал, где пацаны реклама всяких украшений, весь... там шубка какая-то, а, и так сидишь, и так слышишь. Слушай, дорогой, посмотри, мне кажется, мне этот фасон пойдет, да? Вот, посмотри, ой, а, ну точно вообще мой фасон, классная шуба, я бы себе такую хотела. Или сережки там. Официально нужно показать мужчина фотографирует. И при том, вот так, вот вот так, да? И когда вдруг да? у него возникает, да, да, вот и, вот так. И желательно вот. раз двадцать, чтобы уже зазомбировать, да? да? чтобы да? раз пять, ну, минимум пять раз, нужно в разных ситуациях. На этом, сенсе. или например увидели на девушке сказать, слушай, а мне кажется, вот этот фасон точно мне, правда? А он такой, а мужчины любят проявлять, значит, знаки. Понимаете, да, это точно по твоей фигуре. Слушай, ты просто встречала нормальных мужчин, я тебе хочу сказать, слишком часто. Нет, я так просто понимаю. нужно дрессировать. Знаешь, как это в том анекдоте. Вы не любите котов. Нет, вы не умеете их готовить. Да, да, да. В данном случае мужчину нужно готовить. Есть потрясающая книга, как получить любого мужчину в мире под названием «Алмазная колесница» Бориса Акунина. В этой книге написана наука гейш, как гейши Получают любого мужчину. Слушай, мне не нравится вот эта позиция. Понимаешь, в чем дело? Э -э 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 Смотри, я еще раз тебе сейчас вот повторю. Ой, все, я понимаю. Ты Смотри, хочешь, хочешь с тобой, чтобы с очком кто-то бегал за вот. тобой, да? Да ну не надо, крайности. Должно быть как-то обоюдно. Понимаешь? мы чего-то все время должны какие-то книги читать. Как их завоевать? Мы чего-то даже. Они читают книги, как нас завоевать. Слушай, есть какие книги? Как завоевать? Слушай, если ты заинтересуешь мужчину, а он не знает, как тебе подобраться, он еще и книжки читать, и на а консультации да? ходить, да, с сексопатологом и всех остальных. Вот единственное, психолога. куда он сходит, это на консультации с сексопатологом. Вот, вот я тебе говорю, что А процентов. что ты так не любишь мужчин? Я не могу понять. У тебя какой-то негативный муж... опыт. У же. меня, к сожалению, только негативный. Слушай, ну это правда, я этого Слушай, не скрываю. А хочешь, что. Можно уже в конце концов позитивный. Но неужели Можно. мне для этого надо Можно. начитаться вот этих книжек, про которые Нет, ты тебе говоришь? Нет, тебе достаточно, женечка, пообщаться со мной, личная консультация. Для тебя будет бесплатно. Я с тобой много раз общалась, мне становилось легче. Мне нужно тебя просто... на час. Нет, мне нужно с тобой куда-то съездить. Давай вместе пойдем куда-то куда отдыхать. Я тебя научу, как вообще общаться с мужчинами. Боже, девчонки, я говорю, я вернусь просто другим человеком. Я не знаю, как я буду вести программу Ladyland, но точно уже будет другая Евгения Власова. Кстати, какими женщинами ты восхищаешься? Вот ты можешь, ты, ты да. способна восхищаться Восхищаюсь. какими? Какая это должна быть женщина? Значит, я могу сказать, у меня есть женщины, которые, э, они классики. Uh -huh. Это две женщины. Коко Шанель. Так, и ее цитаты наверняка любишь, правда? Я очень люблю, я вообще люблю цитаты, я выписываю, у меня есть специальный блокнот, в который я записываю какие-то гениальные мысли великих людей в том числе женщина. Вторая женщина, которая мега-стар для меня, это Лени Рейфеншталь. Ух ты! Лени ну ее называли как угодно, называли любовницей, фюрера, ее называли нацистской, <газ> там королевой, слушаю, и все остальное. Да. Ага. Гениальная женщина. Я сейчас заказала ее мемуары, угу. э, но только на фотографиях можно рассматривать бесконечно фотографии, на которых она есть. И, начиная от туфелек, заканчивая макушкой. То есть она стильная это. Очень. Это мисс, элегантность, и при этом она была трудоголик, еще тот. И чтобы mm -hmm. ты понимала, она умерла 101 год, э, легла спать, и во сне у нее остановилось сердце. Ух <связывая> ты. Слушай, твоя жизнь очень интересная. Ты посмотри, насколько ты насыщенно живешь. Боже мой, дай бог каждому. Ту тут он на тебя тут -ху на тебя раза. <связывая> Я буду долго вот. жить, не переживай. Видимо, у тебя от природы это есть, а мне нужно учиться. Я отношусь, видимо, к разряду тех людей, которым нужно учиться вот так вот себя саккумулировать, понять, что. Потому что мне так много всего нравится, что я конкретно не понимаю, не ты знаю, да, на чем просто, остановиться, хватать, понимаешь? Да. Вот это и в музыке то же самое. И ну во многих аспектах. Жизни. А можешь хочешь я вот прямо тебе дам совет, потому что ты не одна наверняка. Одна. Эй, нет. Шо? Таких девушек, которые так распыляются и бегают в а, разные не одна стороны, они могут кучу собрать свой этот, э, как бы, что потенциал, я хочу. Потенциал, да. да. Самый легкий способ берете лист бумажки. И пишите на нем все, что вы хотите. Пишу. Чем, чем вы хотите заниматься. Да. А дальше смотрите, что вам очень каждое направление может вам дать. А с точки зрения финансового, с точки, с точки зрения эволюции, если вы будете развивать это, если это ваша профессиональная какая-то там деятельность, э, и то, что это взагали может вас каким-то образом обогатить, ваше знание, сознание. Когда вы идете на какое-то мероприятие, нужно просто задать себе четыре вопроса. Первый вопрос. Пойдя на это мероприятие, заработаю деньги. Второе, я на это мероприятие получу новые контакты, которые мне будут интересны по жизни. Третье, получу эмоциональную подпитку. И четвертое, а, получу ли я информационное какое-то ну, новое знание. Угу. Если вы задаете 4 вопроса, получаете 4 плюс 3 плюс, вы идете. Если вы получаете 2 плюс 1 плюс, вы не идете. Окей, слушай. И я тебе хочу сказать, работает железобетон. Слушай тебя, я понимаю, что, в принципе, мне такое ощущение, что ты к чему-то готовишься очень большому, что тебе мало уже, вообще давно уже мало того, что ты делаешь, при том, что этого уже на самом деле для одного человека много. Мне кажется, какие у тебя какие-то грандиозные планы, большие Да. Ну, есть у меня амбициозный план. А ну-ка, ну-ка расскажи. Я хочу быть бэром города Киева. Боже, вот нам бы мэра такого. До ну, я могу тебе сказать, что свою кандидатуру я выставлю в шестнадцатом году, потому что до мэра мне М -м. нужно немножко набраться знаний. Опыта, связи, выучить английский язык хорошо, говорить хорошо на украинском языке. Это программа, То есть ты уже у меня... вот так вот уже У меня, уже, у меня, себя, у меня да? как пятилетки, я расписываю пятилетки. Молодчина, ты молодчина. А, но мне вот интересно узнать, ты больше романтик или прагматик? Или в тебе уживается и то, и другое? и, то, и другое. Ну, во-первых, на самом деле, когда это касается... Рабочих моментов я прагматик. Ну, Если безумно. это касается а, всего остального, личной жизни, моего духовного мира, то это, конечно же, я романтик. Я невероятно сентиментальный человек, и я э, достаточно душевный человек. Меня поплакать для меня. Ну, это все, что касается животных, детей, стариков. Вот здесь я не могу сдержать слезы, я могу рыдать. Я могу рыдать просто от удовольствия, от. Как вот меня, например, может чувство переполнять так, что я могу заплакать. Просто от того, что мне настолько тронуло мою душу. Наш эфир, может, к сожалению, жаль, подошел к концу, потому что с Маргаритой Сичкарь можно говорить вечно. И благо, у меня есть такая возможность. И сегодня у вас была такая возможность послушать удивительную, красивую. Язык не поворачивается, сказать женщину. Ну, вот. Существо женского, ну, я не знаю, просто, просто... девушка. Все, значит, хочешь, не хочешь, у нас была в гостях девушка Маргарита Сичкарь. Девочка, просто Слушай, девочка. Вот, вот я с этим не согласна. Вот, а, Про... девочка. вот если я просто Мария, просто женщина, меня вполне Нет, ну не тянешь ты на женщину. Не могу тебя женщина. обживать. настоящая женщина. Хорошо, у нас в гостях была действительно настоящая женщина. Маргарита Сечкарь. Вот, с этим я согласна.